Я воспитанник детского сада номер 5, сказка. РП Зинки Чайников Иван, подготовительная группа. Ликует, празднуя победу, мой город в зареве цветном. И на параде вместе с дедом мы, взявшись за руки, идем. Дед помнит, как в лихие годы за родину он рвался в бой. Как ради жизни и свободы погиб его земляк-герой. Как жгли фашисты наши села, спалить хотели города. А нынче дедушка веселый, минула страшная беда. Мелькнула яркая звезда, за ней другие засияли. Я не забуду никогда, как наши деды воевали.